Друзья, всем привет! Скомпоновал на рабочем столе все готовые детали. И сейчас мы будем собирать колесные узлы. Вы только посмотрите, сколько здесь всего. Одних только болтов титановых, наверное, с полсотни. Хотя нет, маленечко ошибся. Оказывается, немножко больше. Приближается к сотне. Также здесь у нас алюминиевые гайки, титановые ступицы, алюминиевые тормозные суппорта, 4- и 2-поршневые. Ну и, соответственно, к ним чугуневые диски. Прискорбно, конечно, но Инстаграм ушел таки с российского рынка. Да и, похоже, ребята, YouTube не за горами. С Инстаграма мне удалось спасти 8000 подписчиков. Это где-то 5-я часть. И сохранил я их всех. Всех вас, ребята, я собрал в Телеграме. Очень мне эта площадка понравилась. Какое-то мега живенькое общение получается. Прям, если честно, я не ожидал, что так будет приятно и душевно. Так что ссылочку я оставляю в описании, друзья, на Telegram. То есть, кому интересно, подписывайтесь, будем общаться. Кстати, как вы думаете, зачем я вам показываю эти детали так настойчиво? Смотрите, какие они. Видно вам? Видно? Очень хорошо видно. Они заанодированы, друзья. Я все-таки сделал покрытие. Твердое, как стекло, не царапается особо, ничего. И теперь можно со спокойной совестью все собирать. В итоге решил остановиться на простом анодировании. Вот обратите внимание, как оно выглядит. То есть вот это просто покрыта оксидной пленкой деталь. А эта деталь не покрыта оксидной пленкой, но ей еще предстоит. Осталась последняя, друзья. Сейчас я ее окончательно очищу. Здесь у меня имеется небольшой хаос, состоящий из обезжирки, из мыльной воды, из обычной воды. Перед этим прогнал все резьбы и теперь обезжирочкой вымываю с них стружку. Ну и все остальное, что там могло задержаться. Обрабатывать нужно очень тщательно. Далее идем в ванну с мыльной водой. Дополнительно беру мыло и вот так все обрабатываю. Заодно руки свои обрабатываются от всяких разных жиринок. Погрузил ванну, подключил электроды, минус подключил к свинцовым пластинам, 2 запараллелено с 2 сторон, а плюс подключил к детали. Как можете заметить, протянуты туда проводки алюминиевые. 5 ампер на борту. Вот так это выглядит. Смотрим, что здесь за процесс. Можете обратить внимание. Процесс пошел. Вот, ну теперь с чистой совестью можно приступать к сборке. Как раз вовремя подъехали титановые болтики. Заказывал 18 штук, обошлись они мне примерно в 5000 рублей. То есть это уже после подорожания. Но я не мог отказаться от них, потому что хочется, чтобы все было красиво. Так как у меня здесь все в натягах, придется немножечко подогреть. Можно было бы, конечно, и так болтами задавить, но я боюсь испортить анодировку при этом. Поэтому не поленюсь, подогрею деталь. При нагреве выделяется много конденсата. Очень сильно я, конечно, хотел развить инсту, но подписываться вы туда, ребята, почему-то не хотели. Не знаю, с чем это связано, но я там вот такие штуки даже интересные выкладывал. Видите, как разрыв болта. Там, конечно, все в макросъемке, вот на весь экран, так сказать, было показано. Ну, короче говоря, купил дешевые болты и неожиданно так доглядел, что с ними не в порядке. Сначала я их обтачивал, делал вот такие более цивильные изделия, но потом увидел, что дно там прямо глубокое-глубокое. И вот обратите внимание, как мало мяса. Ну и плюс видно, что не такие уж они и сверхкачественные. А вот это дорогие китайские болты. Вот именно на них я теперь все буду делать. От дешевых отказался, они в 5 раз дешевле. Ну здесь донышко, сами видите какое.
Вот вам для сравнения. Смотрите, сколько еще остается. А здесь аж страшно. О, видите? Вот это да, ребята. Вот это-то меня и смутило как раз таки. Так что как раз таки будет повод обсуждать всякие такие вещи в Телеграме. Надеюсь, будете вы туда подписываться, друзья. Ну а мы продолжаем. Часть уже собрана. Это еще не конечный вариант. Но задние кулаки я отложу пока что. Соберем частично передние. Точно так же надо на них нацепить ступицы. Ступицы здесь чисто титановые и очень красивые. И точно так же без предварительного подогрева они не вставляются. Жарю сразу двумя горелками, так быстрее идет процесс. Одной прям слишком долго жарить. Не сильно тяжелые, но эффект, как видите, есть. Вот, и можно даже успеть немножко отцентрировать. Пока решил на всякие фиксаторы резьбы не затягивать, не склеивать это все в усмерть. Потому что, мало ли, друзья, при настройке, может быть, придется что-то переделывать, что-то добавлять. Например, я бы хотел воздуховоды сделать на тормоза. Сами понимаете, как это круто, когда есть дополнительное охлаждение. Поэтому, в общем-то, затягиваю мощно достаточно, чтобы можно было уже кататься, к примеру, на этих затяжках, но не в усмерть и не на фиксатор резьбы. Еще хотелось бы узнать ваше мнение по поводу шайб. Нужны ли они здесь? Я их не поставил, но они, в общем-то, у меня есть, опять же, титановые. Так что, друзья, в комментах напишите, плиз, как вы относитесь к шайбам. Ну что ж, ступицы готовы, можно продолжать сборку. Хочу прикрутить верхнее крепление рычагов. Вот так они выглядят на задней оси, а вот так на передней. Эти детали сменные, и это неспроста. Во-первых, я сэкономил на болванках, на плитах, потому что мне пришлось бы, как видите, плиту в 2 раза толще покупать, а они сейчас стоят просто космос. Да они и тогда космос стоили. Ну а во-вторых, друзья, эти штуки сменные, чтобы можно было делать регулировки. Например, если что-то пойдет не так, если с ходовкой как-то я чуть-чуть не угадал, можно будет заменить эти детали. Также здесь и рулевое управление от нее зависит, угол Аккермана. Также зависит кастер, можно изменить. Ну, много чего можно изменить, честно говоря. Практически всю конфигурацию подвески. Также можно рычаги менять, делать разные. Ну, короче говоря, одни плюсы. Осталось все прикрутить, конечно. И обратите внимание на культуру производства. Все помечено, все подогнано одно к другому. Ну вот что получается, потихонечку идем к успеху. Сейчас постараемся узнать реальный вес деталей в сборе, без тормозов. И узнаем, сильно ли я облегчил или не очень. 2 921. А интересно, повторяемость какая? 2 943. Ну вот так, почти одинаково. А задние? 3 361. А повторяемость? 3 337. Ну также 20 грамм разница. Можно попробовать примерить тормозной диск. Задняя ось. Здесь нужно будет выточить проставочное кольцо, но тем не менее можно уже как-то попробовать оценить вибрацию. Есть биение, там что-то такое. Как же тихо подшипники крутятся, а, ребят? Это шок какой-то. Смотрим биение еще раз. Ну, диск еще не прижатый, может там что-то есть.
Идем дальше, примеряем часть колесного диска. Нормальненько, только весит это, похоже, уже немало. Вся эта кухня. Вот смотрите, что получается, друзья. Где колесный диск, где тормозной диск. Видите, какой там зазор маленький. Но с этой стороны площадь довольно-таки большая для охлаждения. То есть тут вот в одном месте, вот здесь и здесь, мало места, да? А тут вот уже нормально. Можно будет даже воздуховод сделать, как я мечтал, для охлаждения. И куда-нибудь его прикрепить обязательно. Далее устанавливаем тормозной суппорт с колодками. Смотрим, как получается. Так, есть. Ну что ж, прекрасно. Еще тяжелее стало. Видно, есть некое смещение, очень маленькое. Не знаю, раньше его не было. Так, а что мы можем с этим сделать? Ну, видно, что вот здесь более подтарчивает, чем здесь. А хотя не, ребят, да ну в принципе нормально. Вот видите, как оно. Тут двухпоршневая система, они выровнятся, когда выдавятся вон туда. Вижу, что здесь довольно-таки большой зазор. Вот. Ну, на переднем тормозном диске там поменьше. Там пришлось даже тюнинговать немножко сами диски. Так, я вот что-то только не возьму в толк. Помещается ли у нас диск? Что-то, смотрите, как-то торчит все во все стороны. Как я так мог ошибиться? По идее, я все замерял, все высчитывал. Давайте-ка посмотрим. Притащу сейчас часть диска, и мы проверим. По-моему, отлично. Все помещается. Есть где-то 7 миллиметров запаса. Нормально, нормально. Все у нас хорошо получается. Давайте еще соберем передний узел. Посмотрим, как он себя чувствует. С передними колесными узлами чуть посложнее обстоят дела, потому что пришлось изготовить проставки между диском и ступицей. Вот такие детальки получились, друзья. Делал их из магния. Смотрим, как происходил процесс. Загорелся, короче, магний, ребята. Жесть. Не знаю, что теперь делать. Его там очень много, температура высокая. Надо лишнее, наверное, выгрузить сюда. Разметать его надо, наверное. Жесть, просто жесть.
Смотрите, станок горит. Короче, подлил воды, на грани катастрофы мы находимся. Все, жопа полная, надо валить, наверное, из гаража. Ну все, ребят. Пожар потушил. Вот остатки остались. Выбрасываю на улицу. Вот вы не смотрите, что оно такое, как бы полупрогоревшее. Оно довольно-таки активное. Неожиданно загорелось. Хорошо тазик вынес. Итак, теперь, когда спала вулканическая пыль, можно собрать девайс. Делается, кстати, все очень долго, а собирается почему-то очень быстро. Никак не могу понять, почему так. Что за несправедливость такая? Теперь проставочку. Без нее никак. Суппорт передних тормозов 4-поршневой. Очень мощный. Могу с уверенностью заявить, что колесные узлы полностью готовы. Ну а тормозные диски и суппорта, возможно, еще будут дорабатываться. Посмотрим. Если хватит терпения, хотелось бы их еще немножечко облегчить. Передний узел весит 9,6 килограмма. Задний узел 9,0 килограмма. Далее нужно продолжать проектировать и начинать уже изготавливать детали для рычагов. Рычаги будут карбоновые с алюминиевыми вставками. Вставки будут точиться на 5-координатном фрезере ХАС. Кто планирует и дальше следить за проектом, подскажу вам ссылочки в описании, куда стоит обратиться и подписаться на мои ресурсы, друзья. На Telegram и на канал в Яндекс.Дзене. Ну а еще, друзья, оставлю номер сберовской карточки. Сейчас времена тяжелые, так уж все лихо скупать, покупать я уже не могу себе позволить, ибо полностью отрубили монетизацию на ютубе. Честно вам признаюсь, какие-то крохи там еще капают с зарубежных просмотров, но не факт, что я их смогу вывести. Так что оставлю карточку, ребята, для желающих помочь каналу. Нужно еще покупать очень много алюминия, покупать карбон, покупать эпоксидку. Алюминий просто космос стоит. Ну, честно говоря, не могу уже себе позволять бросать деньгами вот так вот запросто, как я это делал раньше. Болид, получается, весь болид примерно в стоимость 1 200 000 должен войти. И на это дело я уже 1800 уже потратил. Вместе с двигателем, вместе с тормозами, вместе с титаном и со всеми остальными ништяками. Ладно, хватит разглагольствовать, ждем следующих серий. Надеюсь, это будет все в ютубе выкладываться. Ну а если YouTube заблокирует, вы будете уже знать, где меня искать. Все.